Проблема языка, она придуманная. Почему в Европе я ни, ни в одной стране не слышал проблему языка? Да потому что хорошо и культурно уважаемый человек может разговаривать на трех, четырех, пяти языках. И интеллигентный человек отвечает на том языке, на котором к тебе обратились. Тогда он считается интеллигентным человеком. А не отвечает на языке, который не понимает. Поэтому давайте сначала разберемся с базисами. Базисами этого государства. Да, и тогда мы определим. Мы не будем говорить, что есть украинский и русский язык. Мы, мы будем говорить о том, что есть приоритеты. Да, Государственным должен быть язык украинский. Украина украинский язык. Но давайте, если честно, так разобраться, то Россия русский язык и киевская Русь. Откуда русский язык пошел? Наверное, с киевской Руси и базис, корень слова Русь. Тогда мы должны говорить, что это российский язык. В России российский язык, но не русский. Это я вам рассказываю как человеку, у которого была четверка по украинскому и по русскому языку. Да. Я думаю, что эта четверка, ну, как бы с того времени, она приравнится к шестерке сегодняшнему. Ну, Поэтому... вопросам, да, вопрос языка такой щепетильный, Мы его уже здесь обсуждали. Лично мое мнение это то, что родители также должны следить за своими детьми, давать им в руку книги, литературу русскую, литературу украинскую, заниматься самообразованием. И еще большую роль играет компьютер. Я читала, что даже в России, вот по итогам опроса, по итогам экзаменов, были очень неутешительные результаты относительно грамотности молодежи. Потому что весь компьютерный сленг, привет, медведь и так далее, все это оно очень сильно бьет по качеству языка, по качеству произношения. Что ж, продолжаем. Тамара Мадюнина пишет. Вопрос к гостю. Можно узнать, в какой сфере идет рост ПВП? И кто из людей Украины несет деньги в банки при такой ситуации? Это нереально. Значит, это вранье. И также от нее же вопрос. При военной операции в стране какие могут быть инвесторы? О чем вообще говорит ваш гость? Для любого инвестора на Украине экономическая смерть при таком налогообложении, при таких взятках и откатах. Плюс военные действия. Ну, там четыре вопроса я уже насчитал. Я готов на все четыре ответить. Ну, первый вопрос э, касается... Да, да, там еще раз давайте по очереди, чтобы Где я идет там... рост в Где идет рост ВВП? у нас есть... В Украине есть две отрасли, которые всегда показывают рост. Это сельское хозяйство и туризм. Украина входит в хорошо развитую туристическую зону, да. Город Львов входит в один из десяти самых привлекаемых по туризму городов мира. Понимаете, да? Если туда вкладывать инвестиции, туда, в туризм, да то тогда мы можем спокойно рассчитывать до 30% нашего ВВП может, можем, мы можем получать от туризма. Спокойно. А теперь посмотрите, 40% чернозема Европы находится у нас. Мы полтора раза можем накормить Европу, при том всем, что все остальные могут не производить ничего. Вот эти две отрасли являются главными. И вспомогательной отраслью является пищевая промышленность. 97% Колбасы, которые находятся в Украине, да, потребляются нашими гражданами, да, такой советский стратегический продукт – колбаса. Uh -huh. То есть это, там, в Советском Союзе это измерялось там, абсолютно вся жизнь измерялась колбасой. Да. Так вот, она украинская. 92% продук продуктов харчевания споживается громадянами Украины в Украине. Это очень хороший показатель, и мы с вами являемся инвесторами. Если мы покупаем украинскую продукцию, мы инвестируем ее. И если, э, как ее там, я не помню, как цель. Тамара Мадюдина. Если Тамара не считает себя инвестором, то пусть она покупает продукцию там турецкую, китайскую еще чью то да. Но я буду инвестировать в украинское, потому что а, я привык, б, у меня высокое доверие и третье, мне это нравится, мне эта продукция нравится, я ее кушаю каждый день. И поэтому я буду инвестировать в украинское. Мне не надо миллиардных инвесторов там, с Китая, с Индонезии, с Америки, еще откуда. -то. Зачем? Второй вопрос. Несут ли, деньги, несут ли люди деньги в банки при такой ситуации? И она считаю, что это нереально. Ну, на сегодняшний день банковская система показала уже полтора процента прирост по депозитам. Особенно, что касается гривневых депозитов. Процентные ставки высокие. 24-25% годовых в долларе вы такие процентные ставки не получите. Да? Вы получите на уровне 10-11%, максимум 12%. И это является дополнительным источником дохода для семьи. Кроме того, если брать э, сбережения граждан Украины и рассматривать их через статистику, э, то у каждого гражданина Украины, это по статистике, не буду там говорить в каком источнике, есть где-то своих полторы тысячи долларов, да, которые лежат и не востребованы для банковской системы. Вот задача банковской системы – привлечь эти полторы тысячи долларов, дать хороший процент и дать дополнительный источник дохода для самого гражданина. Пусть это будет 100 гривен, пусть это будет 200 гривен, пусть это будет 300 гривен в месяц. Но, тем не менее, это будет дополнительный так, заработок. Приемный для бонус, окажет. Да. То есть...